появляются первые грибы – сморчки. Если зима была снежной, то первые сморчки даже в конце марта появлялись в южных районах России. На Урале, в Сибири не раньше мая появятся сморчки. Эти грибы обладают уникальной формой и особым вкусом. Длинные тонкие ножки вытянутой формы у сморчков, а шляпка со множеством извилин от темно-коричневого до светло-коричневого цветов. Сморчки полые внутри, без перегородок. Желтоватая ножка от шляпки не отделяется.